Уважаемые коллеги, мы сегодня с вами будем говорить о кашле. Это одна из актуальных проблем в практике врача общей практики, в практике педиатра первичного звена, потому что наши пациенты чаще всего с этой жалобой к нам и приходят. Сам по себе кашель является защитным механизмом и был создан для того, чтобы предотвратить попадание в дыхательные пути инородных частиц, и если уж они туда попали, то максимально быстро их вывести. Сам по себе кашлевой рефлекс – это достаточно сложный рефлекс. Вы видите, достаточно много кашлевых рецепторов существует, и не только в дыхательной системе кашлевые рецепторы находятся и в желудочно-кишечном тракте, и в полости среднего уха, и в перикарде. Поэтому перед нами стоит всегда задача отдифференцировать, от чего же, собственно говоря, начался кашель у ребенка. Сами по себе рецепторы, также они неоднородные, их два типа. Это ноцицепторы, которые воспринимают химические раздражения, и механорецепторы, которые воспринимают давление, оказываемое микрочастицами, попадающие в дыхательную систему. Помимо кашля, защищает дыхательные пути, конечно, такая очень важная система, как мукоциллярный клиренс или мукоциллярный транспорт, который обеспечивается движением ресничек циллярного эпителия дыхательных путей. Эти реснички продвигают секрет, а секрет он сам по себе неоднороден. Прилежащая к ресничкам часть секрета или зольфаза жидкая, да, это практически клеточная жидкость, транссудат, она прекрасно скользит по этим ресничкам, а лежащая к наружу гель-фаза – это более вязкая составляющая, которая обладает прекрасными адгезивными свойствами. Кроме того, содержит защитные факторы как неспецифической, так и специфической защиты, позволяя удалять органические и неорганические частицы, попавшие на эту поверхность. Приклеиваясь к гель-фазе, двигаясь под влиянием движения ресничек, все инородные тела попадают у нас в конце концов в сторону ротоглотки, и происходит кашлевой выброс, и они удаляются. То есть это защитный механизм, позволяющий защитить детей. Поэтому выделяют так называемый физиологический кашель. Если мама говорит, что ребенок у нее в среднем где-то 7-8 раз в сутки кашляет, то он бодр, здоров и весел, ничего ему абсолютно не мешает развиваться. Нужно просто уточнить, а какая обстановка, в какой обстановке находится ребенок? Нет ли там растворенных в воздухе каких-то раздражителей химических или пылевых частиц? И мы четко заметим, как только человек попадает в более запыленные условия, кашель у него увеличивается, опять же не мешая ему совершенно жить. Другое дело – это патологический кашель, кашель, который меняет самочувствие ребенка, кашель, который приводит к ухудшению жизни, и чаще всего он сопровождается другими клиническими проявлениями. Вот здесь, конечно, нам нужно очень внимательно обследовать ребенка для выяснения причины кашля и своевременного принятия мер. Выделяют кашель по продолжительности острый, который длится 2 недели, затяжной 2-4 недели и хронический более 4 недель. Нам надо с вами помнить, что постинфекционный кашель, особенно при вирусных инфекциях, сохраняется достаточно долго и тревожит маму. Тем не менее, вот эти реснички восстанавливаются и кашель проходит. Причинами кашля могут быть как ситуации, связанные с дыхательной системой, и мы прекрасно знаем с вами, что это вирусные и бактериальные инфекции чаще всего и постинфекционный кашель. Это может быть синдром затека или дрип-синдром, это может быть неинфекционное воспаление, в частности аллергические процессы. И, конечно же, очень важно вовремя выявить аномалии развития и инородные тела. Но помимо патологии дыхательной системы выделяется еще и патология других органов и систем. Сюда относятся и заболевания сердечно-сосудистой системы, и патология пищеварительной системы, и психогенный и ятрогенный кашель. Чуть позже я о психогенном кашле вам чуть-чуть подробнее расскажу. Если мы посмотрим характеристики кашля в зависимости от возраста нашего пациента, мы с вами увидим, что дети до 5 лет чаще всего манифестируют кашлем инфекции, гастроэзофагальный рефлюкс. Почему? Ну, потому что иммунная система просто-напросто учится борьбе с поступающими инфекционными агентами, а строение желудочно-кишечного тракта предрасполагает к забросу желудочного содержимого в пищевод.
Кроме этого, конечно же, в этом возрасте чаще всего проявляются врожденные пороки развития, и кашель является очень грозным симптомом в этом плане. А дебют бронхиальной астмы, манифестация бронхиальной астмы также возможны в этом возрасте. Очень важный компонент – это инородное тело. Если ребенок у нас начал ползать, ребенок старше 6 месяцев и ребенок до 3 лет, очень важно уточнять, не было ли возможности ему аспирировать инородное тело. Причем мы обращаем с вами внимание не только на классические такие инородные тела, такие как семена растений, мелкие части игрушки, но и к части крупных игрушек. Да, вы помните тот случай, когда ребенок проглотил часть от пластиковой бутылки, и она у него внедрилась практически в эпителий дыхательных путей. Кроме того, дети кашляют, если есть загрязнение воздуха смолами при табакокурении, то есть пассивное курение, ну и загрязнение какими-то поллютантами пыли. Если мы посмотрим детей старше 5 лет, то тут конкурирует бронхиальная астма и инфекции. И здесь у нас начинает проявляться синдром затека, дрип-синдром. Тогда, когда развелись околоносовые пазухи, в них возможно воспаление и секрет стекает. Кроме этого, конечно же, гастроэзофагальный рефлюкс, бронхоэктазы проявляются в этом возрасте. И помимо пассивного курения у подростков мы должны исключить и курение. И здесь же у нас возникает такая проблема, как хронические неспецифические заболевания легких, которые в обострении, конечно же, будут манифестировать кашлем. И, опять же, психогенный кашель. Когда у нас на приеме мама или ребенок с жалобами на кашель, что мы должны с вами уточнить? Когда возникает этот кашель? В какое время суток? Что это, утренний, ночной, или он в течение всех суток, не меняя своей интенсивности? Какой этот кашель? Сухой, навязчивый или влажный? Какой этот кашель по тембру? Как он звучит? Лающий, звонкий, беззвучный или глухой? Это очень важно в проведении диагноза и подборе правильного лекарственного препарата. И, конечно же, как часто, с каким ритмом он возникает. Это единичные покашливания, это серия кашлевых толчков или это приступообразный кашель. Кроме этого, нам необходимо узнать, а как долго продолжается этот кашель, были ли подобные эпизоды до того, что провоцирует кашель, холодный ли воздух, прием ли пищи. Мы с вами не должны забывать, что есть трахеопищеводные свищи, и мы с вами помним, что при патологии органической центральной нервной системы у детей первого года жизни мы столкнемся с этим навязчивым кашлем во время кормления. Это, конечно же, наличие болевого синдрома, возникает ли болевой синдром или усиливается при приступе кашля, и есть ли мокрота, и как она выглядит, и сколько это мокрота, и есть ли какие-то включения, есть ли какие-то примеси. Самый мучительный и самый неприятный для пациента – это, конечно же, сухой кашель, и причин его огромное количество. Да? Если мы с вами слышим о том, что у пациента лающий, грубый кашель, даже без осиплости голоса, конечно же, это поражение гортани, и помимо обычного ларингита у детей также встречается папилломатоз гортани. Если у ребенка затяжной приступообразный кашель, конечно, мы все с вами, педиатры, знаем, что такое коклюш. Конечно, мы знаем вот этот кашель с репризами, но у подростков, у которых возникает кашель при коклюше, у тех подростков, у которых не завершена правильная вакцинация против коклюша или просто нестойкий иммунитет, мы с вами не видим вот этого характерного приступообразного кашля, но это очень мучительный затяжной сухой кашель. И когда мы с вами проводим ИФА-диагностику, выявляем коклюш. Болезненный кашель очень характерен для сухого плеврита. Вообще боли при кашле требуют нашего очень серьезного внимания и проведения серьезных диагностических процедур. Кашель с металлическим оттенком может быть у детей при сдавлении трахеи. И кашель стаккато, отрывистый, звонкий кашель характерен для хламидийной инфекции у детей первых 6 месяцев жизни. И кашель психогенный. Очень интересный вид кашля, который, к сожалению, часто проявляется у детей. Он не бывает у детей первых 3 лет жизни, но у дошкольников, у старших дошкольников и у школьников мы видим этот психогенный кашель. Нам иногда очень сложно с этим кашлем что-то сделать. Какой признак есть этого психогенного кашля? Он исчезает ночью. Тогда, когда нет никаких психотравмирующих ситуаций, кашель уходит. Этот кашель исчезает, когда ребенок ест. Ну, конечно, когда он ест любимую пищу. И этого кашля мы не наблюдаем, когда ребенку интересно. Вот когда он занялся любимым делом, кашель сам по себе пропадает.
А вот если присутствует психотравмирующая ситуация, это может быть выраженнейший кашель, приступообразный, он всегда сухой. Но если мы с вами оценим состояние верхних дыхательных путей, мы увидим гиперемию, и нам очень трудно будет отделить воспаление асептическое, которое, по сути дела, есть, от воспаления инфекционного. Поэтому очень внимательно собираем анамнез, очень внимательно беседуем с родителями. Влажный кашель, он легче переносится больными, поскольку после отхождения мокроты обычно наступает облегчение. И влажный кашель говорит о поражении ниже лежащих отделов дыхательных путей, бронхите, пневмонии. Обследуя ребенка с кашлем, мы должны выявить у него признаки воспаления инфекционного или аллергического, возможные признаки сердечной или дыхательной недостаточности, признаки эзофагального, гастроэзофагального рефлюкса, то есть провести не только исследование дихательной системы, но еще желудочно-кишечного тракта. Обязательно посмотреть состояние придаточных пазух носа или, если мы не справляемся, отправить на консультацию к оториноларингологу и оценить состояние вегетативной и центральной нервной системы. Вот этот синдром затека, дрик-синдром, он приводит к длительному, до нескольких месяцев кашлю, если не провести санацию придаточных пазух носа, поскольку стекающая по задней стенке глотки слизь, она и раздражает рецепторы, и вызывает воспаление. Гастроэзофагальный рефлюкс – нередкая причина как у детей первого года жизни, ввиду, как мы говорили с вами, физиологических особенностей, так и у более старших детей, поскольку это такая же распространенная патология гастроинтестинальная, как и респираторные инфекции. Обязательно необходимо уточнить состояние желудочно-кишечного тракта, провести пальпацию и исследование. Тем не менее, самой частой причиной кашля – это все-таки инфекционное воспаление, и эта причина будет сохраняться, поскольку распространенность вирусных и бактериальных инфекций, и в частности ОРВИ, она не снижается ежегодно, особенно в детской популяции. И она не может снизиться, поскольку возбудителей дыхательных инфекций дыхательной системы более 200. Но наиболее часто у детей воспаление вызывает грипп, вирусы гриппа, парагриппа, аденовирусы, риновирусы. В последнее время это появляются и герпес-вирусы, и коронавирусы, и энтеровирусы. Ну и, конечно, первые 2 года респираторно-синтециальные вирусы вызывают достаточно серьезное воспаление. Циркуляция вирусов в окружающей среде, в популяции, она идет круглогодично. У нас нет такого сезона, когда не было бы какого-то вируса. И самой подверженной группой этим заболеваниям являются дети первых 3 лет жизни, даже первых 5 лет жизни, ввиду особенностей строения дыхательной системы, богатой васкуляризации, более узкого дыхательного просвета, слабости дыхательной мускулатуры, которая не дает хорошо сформироваться кашлевому толчку. Вирусы и частично бактерии, попадая в дыхательные пути, попадают в клетки дыхательного эпителия, вирусы реплицируются, клетка гибнет и возникает, естественно, ответ организма. Выделяются хемокины, выделяются цитокины, факторы неспецифической защиты. Изменяется продукция слизи, ее становится больше, секрета больше. Он становится более вязким, более липким. И, казалось бы, это очень хороший такой механизм. Почему? Потому что задерживаются в этом геле, с учетом там большого количества еще и противовирусных механизмов, противовирусных частиц различных, задерживаются вирусы и бактерии, и они, по идее, должны у нас выводиться в ротоглотку и удаляться из организма. Но обратите внимание на микрофотографии серые. Да? Что происходит при действии вируса? Вирусы повреждают реснички, цилии. Они разрушаются, они перестают нормально вибрировать, и вот эта вязкая слизь остается в дыхательных путях. И вирусная инфекция очень быстро может перейти в бактериальную. То есть сам по себе кашель в данном случае был бы спасительным для ребенка. И перед нами всегда стоит вопрос, а собственно говоря, а нам кашель-то лечить надо? Может, нам его наоборот нужно усиливать для того, чтобы нам удалить вот эти частицы? И если мы с вами подумаем, то, конечно, нам нужно воздействовать на кашель. Я не скажу, что нам нужно лечить кашель. Нам нужно воздействовать на кашель. Почему? Потому что сам по себе кашель очень скоро из защитного переходит в повреждающий механизм, да, приводит к тому, что развивается
развивается воспаление, асептическое воспаление, приводит к тому, что развиваются осложнения кашля. Это могут быть грыжи, это могут быть нарушения ритма сердца, это могут быть нарушения кровообращения. Поэтому сухой навязчивый кашель, мешающий жить больному, нуждается в терапии. Часть влажного кашля нуждается в управлении, нуждается в коррекции. И когда мы с вами выбираем алгоритм лечения кашля, мы должны обратить внимание на то, какой это кашель – продуктивный или непродуктивный. Если это кашель продуктивный, влажный, что мы здесь должны назначить? Ну, конечно, те средства, которые улучшают выведение этой мокроты, то есть мукокинетики, и те средства, которые не дадут образовываться лишней мокроте, мукорегуляторы. Если это кашель неэффективный, то есть там есть какое-то маленькое количество мокроты или ее вообще нет, да, мы должны сделать так, чтобы она появилась и удалились патологические примеси из дыхательных путей. И, конечно же, при сухом кашле, который абсолютно неэффективный, который потерял свое защитное действие, мы должны назначить противокашлевые препараты. Они могут быть центрального и периферического действия. Теперь давайте рассмотрим те препараты, которые мы с вами чаще всего применяем для управления кашлем. Прежде всего, это отхаркивающие средства, самые, наверное, популярные на территории России, экспекторанты. Они облегчают удаление бронхиального секрета во время кашля или чихания. Их несколько абсолютно групп. Сюда относятся препараты секретомоторного действия, это фитопрепараты. Они стимулируют выработку бронхиального секрета, уменьшают его вязкость за счет того, что меняет структуру кислых мукополисахаридов, уменьшают поверхностное натяжение и снижают адгезивность мокроты. Да? Сюда же у нас с вами относится гвайфенизин, очень популярное сейчас вещество, используемое во многих фармацевтических препаратах. Что он делает? Рефлекторно стимулирует бронхиальную секрецию, усиливает активность мерцательного эпителия и перистальтику бронхиол. Гипертонические растворы, которые обладают таким действием, сейчас не используются практически в рутинной медицинской практике и используются только для однократного получения мокроты. Что мы должны здесь помнить? То, что экспекторанты обладают рефлекторным действием, да, они действуют они на рвотный центр, действуют очень мягко, действуют очень слабо, тем самым способствуя не возникновению рвоты, а вот именно усилению вот этой функции бронхиальных желез. Но очень трудно дозу подобрать. Да? Если мы чуть-чуть передозируем эти препараты, если мама будет недостаточно внимательна в назначении, в даче этих препаратов ребенку, то мы просто-напросто спровоцируем у этого ребенка рвоту. Следующая группа препаратов – это мукорегуляторы, которые регулируют выработку этой самой мокроты, чтобы ее было немного и немало. Воздействуют в основном на ферменты, восстанавливают соотношение муцинов с жидкостью и нормализуют биохимический состав секрета. Что мы здесь чаще всего применяем? Конечно, сейчас очень популярен карбоцистеин и лизиновая соль карбоцистеина, поскольку уменьшается количество бронхиального секрета, уменьшается его вязкость, да, как все мукорегуляторы карбоцистеина это делает, да, и оказывается небольшое противовоспалительное действие. Антихолинергические средства, прекрасно мы знаем с вами эти средства, уменьшают секрецию всех желез, масса побочных эффектов. Глюкокортикоиды не являются основными мукорегуляторами, это их побочные действия, так же как у макролидов, это такой своеобразный хобби. Да? Но тем не менее, если мы с вами выбираем антибиотик, мы можем учитывать такую особенность макролидов. Следующая группа – муколитики. Те препараты, которые не столько регулируют количество мокроты, сколько регулируют ее состав. И здесь классическим представителем, опять же широко использующимся на просторах нашей страны, является N-ацетилцистеин, который непосредственно разрушает вот эти дисульфидные мостики кислых мукополисахаридов, за счет чего секрет становится более жидким. Кроме этого, описаны антиоксидантные действия, противовоспалительные. Эрдостеин также оказывает такое же действие, плюс антимикробные.
Пептидные муколитики сейчас ферменты практически не используются. Мы их помним с вами в историческом аспекте, а вот дарназа альфа является одним из основных препаратов лечения кашля и помощи больным с муковисцидозом. То есть в обычной, опять же, рутинной практике этот препарат мы с вами не применяем. Препараты мукокинетики. Я хочу здесь немножечко остановиться на том, что понятно, что все эти препараты, они несколько обладают перекрестным действием. Просто муколитическое или мукокинетическое действие, оно является основным, ведущим, да, который мы используем чаще и в большей степени. Так вот, к мукокинетикам относится амброксол, опять же широко используемый в настоящее время. Он обладает не только воздействием на продвижение мокроты, но и является и муколитиком, то есть он разжижает мокроту, он увеличивает содержание сурфактанта, нам это очень полезно, и тем самым он у нас способствует тому, что мокрота, жидкая мокрота быстрее продвигается. Бронхолитики. Они в основном действуют, потенцируют движение ресничек, увеличивают объемную скорость выдоха. Но мы с вами знаем, да, реснички у нас, конечно, могут двигаться, но если они остались в живых после вирусной атаки. Поэтому бронхолитики мы все-таки используем чаще всего именно их бронхолитический эффект при обструктивных ситуациях. Ну и сурфактант, наш естественный продукт, который уменьшает адгезивные средства бронхиального секрета, способствует продвижению мокроты, и те средства, которые способствуют его синтезу, конечно же, нам показаны. Если мы с вами подумаем о том, как меняется кашель, ведь кашель при инфекционных заболеваниях, к сожалению, всегда меняется, он никогда не бывает постоянным, стабильным. В самом начале процесса это сухой, навязчивый кашель, и все знакомы с этой ситуацией, тогда, когда любой минимальный раздражитель вызывает приступ кашля, болезненный, неприятный, и кашель этот бывает днем, пациент просыпается, не только днем, но и ночью, пациент просыпается ночью от мучительного болезненного кашля, нарушается, конечно, жизнь всей семьи и даже соседей, и чаще всего наша рука, естественно, тянется к противокашлевым препаратам, анальгезирующий эффект центрального и периферического действия, подействовали, убрали кашель раз и навсегда. Да? Убрали-то мы его убрали, а мокроту мы с вами оставили на месте. И вот здесь очень опасно развитие бактериального воспаления, бактериального осложнения, поэтому очень аккуратно нужно использовать противокашлевые препараты. Что же нужно нам использовать? Давайте мы с вами воздух увлажним. Банальные, обычные ингаляции, паровые. Даже не нужно задумываться о том, какой препарат мы с вами в небулайзер загрузим. Достаточно будет физиологического раствора. Давайте уменьшим сухость воздуха комнаты, в которой находится ребенок. То есть включим увлажнитель воздуха. И, конечно же, если ребенку больше 6 лет, мы порекомендуем леденцы и постилки от кашля. И опять же, не за то, что они обладают каким-то антисептическим действием. Да? Это важно, но нам важнее сейчас увлажнить слизистую оболочку. Да? Мы можем назначить обволакивающие средства. Да, их придется применять часто. Их нужно будет применять каждые 1,5-2 часа, но тем не менее профиль безопасности меда гораздо выше, да, если не считать его аллергенных свойств. Следующая фаза, да, 3-4 день от начала болезни, иногда это 5-7, кашель малопродуктивный, но ребенок уже спит. То есть есть какой-то там эксудат, есть мокрота, есть секрет, но он трудно отделяется, и ребенок очень мучительно кашляет днем. Что мы назначаем? Конечно же, отхаркивающие препараты. Мы хотим увеличить объем вот этой вот мокроты. И что мы можем достичь при несоблюдении правил дозирования и при неправильном подборе препарата? Гиперстимуляцию кашля. Да? То есть прекрасные препараты, но разумно надо применять. Следующий этап. 4-8 день от начала болезни. Кашель с густой мокротой мы слышим, да, мы слышим влажные хрипы. Там есть мокрота, но она с трудом отходит. Конечно же, здесь нужно применять муколитические препараты, но давайте с вами помнить, что у части муколитических препаратов, к сожалению, есть свойство увеличивать бронхообструкцию и, возможно, заболачивание легких. А муколитические препараты нужно всегда под контролем назначать, это должно быть не бесконтрольное проявление, чтобы не было этих побочных реакций.
Следующая фаза – это 9-21 день от начала болезни. По сути дела, кашля как такового уже быть не должно, но он остается так называемый остаточный кашель, да, и вот это вот камни преткновения всегда родители и педиатры, да. Очень часто приходят родители, говорят: вы знаете, нам доктор очень плохо подобрал терапию, вот мы уже 15-й день болеем, а кашель как был, так и есть. И когда начинаешь с такими пациентами беседовать, понятно, что кашель не так, как был, кашель, конечно, другой, кашель остаточный, но тем не менее его вот эта остаточность очень беспокоит родителей. Что мы опять можем назначить здесь? Противокашлевые препараты. И я опять же обращаю ваше внимание на постинфекционный психогенный кашель. Вот это та ситуация, которую нам надо с вами очень четко дифференцировать. Почему? Потому что он тоже навязчивый, он тоже снижает качество жизни, но этот кашель практически бесконечный до устранения психотравмирующей ситуации. Мы назначаем здесь противокашлевые препараты, и здесь возникает ситуация, как сосудосуживающими каплями в нос, да, а тогда, когда ребенок практически постоянно начинает применять эти препараты, какое-то временное улучшение, потом увеличивается доза или меняется препарат на эту же группу, и возникает в конце концов привыкание. И мы с вами встаем еще перед одной проблемой, да, тогда, когда родители в начале заболевания, приобретая какой-то препарат от кашля в аптеке, надеются, что это единственное лекарство, которое вот она таблетка, которая вылечит, или сироп этого ребенка, а мы с вами следующий этап кашля вынуждены менять препарат, потому что мы-то с вами знаем, что он имеет этапность, и мы не можем использовать одни и те же препараты. И, соответственно, приверженность к лечению резко падает. Что делать в этой ситуации? Был создан препарат, новый препарат, который решает проблемы кашля на разных этапах его эволюции. Это препарат рингалин, который содержит комплекс афинно действующих веществ, афинных антител, афиноочистительных к рецепторам, к различным, это к брадикинину, гистамину и к опиатным рецепторам. Почему нам это важно? Потому что если у пациента начало кашля, да, первый вот этот сухой кашель, мучительный, нам очень нужен анальгезирующий эффект, нам очень нужен противокашлевый эффект. И этот эффект может быть реализован только путем воздействия на опиатные рецепторы. В этой фазе действует эта часть препарата. Как только мы переходим в следующую фазу кашля, как только кашель становится влажным, эксудативно-катаральным, здесь нам уже нужно уменьшить воспаление, здесь нам нужно улучшить выведение мокроты. И здесь, конечно, начинают действовать антитела к рецепторам брадикинину и рецепторам к гистамину. Когда появляется новый препарат, естественно, мы с вами для себя должны решить, а является ли он эффективным. И решить это можно только путем проведения сравнительных исследований, которые были проведены, и мы с вами видим, что терапевтический эффект препарата рингалин сравним со всеми наиболее часто применяемыми при кашле препаратами, имеющимися сейчас на нашем прилавке. Но обратите внимание на побочные действия. Вы видите, что побочные действия – возможные реакции при индивидуальной непереносимости препарата. То есть, конечно же, любой лекарственный препарат может не переноситься больным, да, может быть к нему повышенная чувствительность, это лекарственный препарат, но других каких-то серьезных осложнений и побочных нежелательных реакций нет. И за счет этого посмотрите, насколько возрастает комплаенс, да, насколько приверженность, переносимость, хорошая приверженность к лечению, естественно, выше, чем у используемых до этого средств. Следующий аспект. Мы с вами знаем, что как только сухой кашель переходит в стадию влажного, с трудно отделяемой мокротой, нам нужно назначать муколитическую терапию. Так вот, потребность в назначении муколитической терапии ниже при использовании рингалина, чем при использовании достаточно популярного противокашлевого препарата бутамират или бутамират-ацетрат. Мы видим, что доля пациентов, у которых уменьшился дневной кашель и уменьшился мучительный ночной кашель на 3-й день терапии, это сухой кашель, я вам напоминаю, достаточно высокая, обратите внимание, 52% пациентов у нас имели исчезновение кашля, купирование к 3-му дню,
то есть мы практически его вылечили. Сроки купирования кашля в среднем были сравнимы у рингалина и бутамирата. Доля лечения, доля пациентов, которым требовался дополнительный муколитический препарат, достоверно была ниже. И обратите внимание, еще один важный аспект. Мы с вами говорили, как опасно неправильное управление кашлем в плане развития бактериальных осложнений, генерализации респираторной инфекции. И если мы посмотрим группу детей, в которых применялся рингалин, не было таких детей, у которых развивалась бактериальная инфекция. Понятно, что и при других правильно назначаемых препаратах, естественно, назначались препараты соответственно их действиям основным, и подбирались они индивидуально, но у 3% детей все-таки это было. Таким образом, рингалин предотвратил развитие выраженной эксудации, то есть мы перескочили через очередную ступеньку, через вот этот этап формирования кашля, а достаточно быстро перевел сухой кашель в остаточный, тем самым улучшив жизнь пациента, тем самым, собственно говоря, улучшив экономические показатели. И рингалин снизил потребность в муколитической терапии и предотвратил генерализацию респираторной инфекции, что также является прекрасным эффектом. Результаты исследований препарата рингалина опубликованы в нашей отечественной литературе. Эти исследования продолжаются. Это рандомизированные исследования, вы можете с ними ознакомиться, которые говорят о том, что препарат эффективен, и уровень доказательности второй – это хороший уровень доказательности. Когда же мы можем рекомендовать, в каких случаях мы можем рекомендовать препарат рингалин? Это, конечно же, острые хронические заболевания дыхательных путей. Это непродуктивный и продуктивный кашель, и мы можем рекомендовать его даже при неинфекционном кашле, при аллергических заболеваниях верхних и нижних дыхательных путей. То есть практически фарингит, назофарингит, ларингит, трахеит и бронхит мы можем рекомендовать этот препарат. Как мы его дозируем? Если у ребенка кратковременные эпизоды кашля, не нарушающий сон, тот кашель, который переносится достаточно удовлетворительно, не скажу, что хорошо, мы можем взять одну таблетку или одну чайную ложку 5 мл сиропа и назначить 3 раза в день. Если это тяжелый мучительный кашель, нарушающий ночной сон, провоцирующий ухудшение самочувствия, то мы даем по 2 таблетки или 2 чайные ложки 3 раза в день. Если состояние больное, плохое, самочувствие крайне нарушено, ребенок у нас не спит, ребенок у нас постоянно негативен, мы можем кратность препарата, дачи препарата увеличить до 4-6 раз в сутки. Это безопасно, мы можем так его назначить. Таким образом, начиная лечить кашель, у нас с вами имеется огромный выбор лекарственных препаратов. Основная наша с вами задача – правильно выбрать препарат. И вторая наша задача, не менее важная, на мой взгляд, это убедить родителей, что именно такая схема назначения препаратов, именно такая смена препаратов будет иметь крайне положительный эффект и приведет к выздоровлению ребенка, у которого наблюдается такой симптом, как кашель. Благодарю вас за внимание. А сейчас вам необходимо будет ответить на тестовые вопросы, которые размещены на сайте, для того, чтобы получить баллы за этот вебинар. Спасибо.